28 мая в парке культуры и отдыха «Сокольники» собрались 6 команд, состоящих из читателей детских библиотек и воспитанников социальных приютов Москвы и Московской области, чтобы зажечь 10-й литературный костер. Этот необычный костер впервые разгорелся в Переделкине в 50-х годах прошлого столетия на даче знаменитого поэта и критика Корнея Чуковского. Вместе с ребятами играли, собирали хворост и шишки, разжигали костры такие известные писатели и артисты, как Лев Кассиль, Аркадий Райкин, Сергей Михалков, Рина Зеленая, Агния Барто. В 60-е годы на этот литературный праздник Корнею Ивановичу заглядывали уже более 1500 ребятишек. Традиция проводить литературные костры ушла вместе с Корнеем Чуковским. И казалось навсегда. Но в 2002 году этот добрый обычай решили возродить сотрудники Центральной городской детской библиотеки имени Гайдара, директор Альбина Сетеленкова и главный методист Борис Попов, а также писатель Сергей Сухинов. 1 июня в Сокольнике по традиции проводился пионерский костер. И вот на этом костре мы должны были выручать какие-то награды ребятам-победителям. И вдруг Альбина Васильевна говорит: ну зачем же на 1 июня в парк Сокольники, когда у нас есть замечательный филиал библиотеки Некрасова, тоже рядом в Сокольниках, где мы можем замечательно провести праздник. Придумайте только название. Ну, если был юбилей пионерского костра, естественно, я сказал костер, только костер, но в усадьбе Ляминых. Из года в год помогают своим коллегам из Гайдаровки проводить литературный костер и специалисты Центральной городской юношеской библиотеки имени Светлова. Сегодня даже не столько конкурсы, сколько вот такое праздничное поздравление всех, кто принимал участие в течение целого учебного года вот в отборочных конкурсах, которые проводились по школам. Как вы считаете, для детей такие праздники необходимо устраивать? Если да, то почему? Конечно, необходимы, во-первых, потому что они учат ребят очень многим организационным моментам. Вовремя собраться, вовремя успеть и спеть, и станцевать. Кого-то поддержать, если вдруг кто-то испугался, запнулся или забыл свой текст. Это ж прекрасно, когда в этот солнечный день так многоголосия детского. В принципе, этот праздник не только завершает учебный год, но он как бы и начинает каникулы. Ура, каникулам! В этом году праздник назывался необычно – «Азбуки-веди и космонавтика», ведь главной его темой стали книга и космос. Ребята вместе с детскими писателями путешествовали по тематическим площадкам праздника, принимали участие в конкурсе рисунков на асфальте, викторинах, смотрели театрализованное представление. В 2011 году отмечается 50-летний юбилей полета Юрия Гагарина в космос. Участники праздника подготовили сборники рассказов, составленных со слов очевидцев этого события, а также поведали о том, как в нынешний год их школы готовились отметить это знаменательное событие. По заданию главного конструктора ребята к разжиганию литературного костра были полностью готовы, то есть собрали столько шишек, сколько просил когда-то Корней Чуковский. Ведь принять участие в празднике по традиции можно было только по предъявлению 10 самых отборных и качественных шишек. Нет, не для разжигания костра, для раздувания самовара, из которого пили чай школьники 50-х годов. Итак, гори наш костер! В награду за труды на викторинах и конкурсах ребята посмотрели спектакль «Маленький принц» по одноименному произведению Антуана де Сент-Экзюпери, а также прошли литературными тропами с заслуженным деятелем искусств, писателем Сергеем Сухиновым, который представил школьникам свои новые книги. Литературный костер – это не просто развлечение для юных книгачеев и не только заслуженное вознаграждение за любовь к книге и библиотеке. Этот праздник, как говорил когда-то сам Корней Чуковский, был создан, чтобы защитить детей от невежества, черствости, от тугоухости, чтобы ребята любили живое меткое слово и перенимали опыт известных писателей. Литературному костру жить, жить, жить.